Добрый день! Хочу сказать большое спасибо всем мамочкам нашей церкви, в том числе, конечно, в первую очередь и моей маме, за то, что молилась за меня, за то, что каждая из вас молились за своих детей, за то, что мы сегодня можем служить Богу, радоваться жизни. Я была в проблеме, и только благодаря нашим родителям, нашим мамочкам, которые долгие годы молились за нас, я могу сейчас стоять и здесь говорить слова благодарности. Меня зовут Роман. Я был в проблеме. В 2015 году я прошел реабилитацию. И за то, что я уехал на реабилитацию, я хочу сказать большое спасибо за молитвы моей матери, моей любимой мамы. Дорогая мамочка, спасибо тебе большое за все твои молитвы, которые ты принесла Богу за меня. Спасибо за то, что ты не сдалась в этой нелегкой борьбе. Благодаря тебе я сейчас живу и прославляю Бога. Я благодарен Господу за своего ангела-хранителя, за свою маму. И за то, что каждая трудная минута моей жизни сопровождается поддержкой моей мамы в виде молитвы. И эти молитвы на самом деле это не просто какая-то, я не знаю, религиозная суета. На самом деле я ощущаю все эти молитвы реально на физическом уровне. Я благодарен Богу также за то, что через молитвы моей мамы я познакомился с Ним, и за то, что я обрел смысл в этой жизни. Также я хочу поздравить с Днем Матери. Мам, спасибо тебе за то время, за то, что ты не сдалась, за то, что ты верила и молилась Господу. И знаю, что через твою молитву Бог коснулся моего сердца. И сегодня вот уже прошло столько времени, я служу. И спасибо тебе большое. И хочу также сказать другим матерям, чтобы вы не сдавались, продолжали молиться. И спасибо вам за ваши молитвы, мама. Мамочка, я поздравляю тебя с замечательным этим днем, Днем Матери. Спасибо тебе, что однажды ты дала мне жизнь, также за твои молитвы, которыми ты молилась Господу. И сегодня я имею эту жизнь благодаря тебе. Дорогая моя мамочка, поздравляю тебя с Днем Матери. И хочу поблагодарить тебя за все твои молитвы, за твою поддержку, за твою веру, за то, что ты не опустила руки и молилась за меня, когда мне было тяжело, когда в безвыходных ситуациях я был. И спасибо тебе просто за то, что ты есть у меня. Я тебя очень люблю, желаю тебе крепкого здоровья, долгих лет жизни, мира, счастья, любви, всех благословений Божьих. Поздравляю всех матерей с замечательным праздником Днем Матери, также свою маму особенно поздравляю, потому что благодаря ее молитвам сегодня я живу. Когда-то она молилась за меня, и это помогло мне иметь сегодня целую семью. Это моя потрясающая жена, 4 сына, пока еще. И я знаю, что мама продолжает молиться, и это очень дорогое для меня такое благословение, как для сына. И я хочу сегодня сказать тебе, моя дорогая мама, что ты у меня самая лучшая, самая удивительная. Потому что только ты могла пройти все эти трудности вместе со мной, не отречься от меня. Сколько раз я знала, что свет на кухне горит, и ты меня ждешь с моих греховных каких-то прогулок, и просто продолжаешь любить. И твои молитвы, они подняли меня, подняли мою семью. Хочу сказать спасибо большое своей маме, поздравить ее с праздником и поблагодарить за все, что она сделала в моей жизни, за ее молитвы. За то, что она меня родила, воспитала. Мамочка дорогая, я тебя поздравляю. И благодарю тебя за то, что ты молишься и постоянно за меня. И в моей жизни многие чудеса произошли благодаря твоей молитве. Мамусечка моя любимая, хочу сказать тебе огромное спасибо, что в те моменты жизни, когда, может быть, уже все отвернулись от меня, ты никогда не отворачивалась, всегда подавала мне руку помощи и всегда молилась обо мне. Я тебя в этот день обнимаю, желаю тебе, живи долго, счастливо. Давай вместе проводить время с тобой, смеяться, общаться. Наставляй, помогай мне дальше идти по жизни. Я тебя обнимаю и целую. Мамуля, дорогая моя, любимая, единственная, я поздравляю тебя с праздником. Я благодарю тебя за каждую молитву, которую ты возносила Господу за меня. Я благодарю тебя за твою любовь и твою надежду, которую ты вселила в меня. Я благодарю тебя и благословляю тебя.
Я с нетерпением жду каждой нашей с тобой встречи. Люблю тебя. Мам, очень-очень тебя люблю. Дорогая моя мамочка, милая моя, любимая, я очень благодарна, что ты за меня молилась, и сейчас мы в церкви, у меня дети в церкви. Это твои молитвы, они не тщетны, мам. Я помню каждую твою молитву, и когда мы стояли на коленях, ты говорил: отче наш, давай, доченька, помолимся, свечку держали. Я это все помню и очень сильно люблю тебя. Спасибо, что ты есть, спасибо, что помогаешь, спасибо, что ты поддерживаешь, что молишься за нас. Несмотря на сложности, трудности, я знаю, что ты со мной рядом. Я благодарю тебя, что ты дала мне жизнь и продолжаешь радовать меня, продолжаешь быть со мной рядом во всех обстоятельствах жизни. Я тебя очень сильно люблю. Очень рад видеть всех вас. 하나님의 은혜인 줄로 믿습니다. И я верю, что это благодать от Бога. 귀한 교회에 이렇게 방문하게 돼서 또 귀한 사역들을 보게 된 것도 너무나 감사를 드립니다. И я благодарен Богу за то, что у меня есть возможность быть в Его церкви, в Его драгоценной церкви, видеть Его работу. 배고픈 사람들을 위해서 수고하고 하는 모든 것들은 하나님이 다 갚아주실 겁니다. И когда мы помогаем человеку в трудной ситуации, когда он нуждается, то действительно Бог, Он воздает за это. 성경 잠언서 19장 17절에 그런 말씀이 있어요. 19장 17절 잠언. И в притчах 19 главе говорится об этом. 그 말씀에는 가난한 자를 불쌍히 여기는 것은 여호와께 꾸어주는 것이라 하나님께 갚아주시리라. И сказано, что действительно тот, кто помогает нуждающимся, он дает взаймы Богу. 여러분들도 같이 선한 사역을 함께하는 것 하나님이 기뻐하실 줄로 믿습니다. И я верю, что когда мы усердны в добрых делах для Господа, то Бог, Он видит все это и благословляет это. 하나님의 말씀을 보시겠습니다. Давайте мы откроем с вами сейчас Слово Божье. 창세기 50장. Это Бытие, 50 глава. 19절에서 21절의 말씀입니다. С 19 по 21 стихи. Бытие, 50 глава, с 19 по 21 стихи. Я прочитаю. «И сказал Иосиф: не бойтесь, ибо я боюсь Бога. Вот, вы умышляли против меня зло, но Бог обратил это в добро, чтобы сделать то, что теперь есть, сохранить жизнь великому числу людей. Итак, не бойтесь, я буду питать вас и детей ваших». И успокоил их, и говорил по сердцу их. Аминь. 아멘. 오늘도 하나님께 영광이요, 우리 모두가 다 은혜의 시간 되기를 주 이름으로 축원합니다. Я благословляю во имя Иисуса Христа, чтобы и сейчас Господь, Он принимал свою славу, а мы принимали Его благодать. 우리는 그냥 길을 걷는 사람과 또 그 가운데에 길을 알고 가는 사람의 차이가 있습니다. Есть разница между человеком, который просто идет, просто так идет, и между человеком, который знает, куда он идет. 우리가 누구를 믿는 것인지, 내가 지금 어디로 가고 있는 것인지 알고 가는 사람과 모르고 그냥 가는 사람은 완전히 차이가 있죠. И совершенно отличаются люди, которые знают, во что они верят и куда они идут, и которые не знают этого и просто двигаются куда-то. 신앙생활도 똑같습니다. То же самое и в верующей нашей жизни. 우리가 지금 누구를 믿으며 어디로 가고 있는지 우리는 알고 가야 한다는 거죠. Нам нужно знать, в кого мы уверовали и куда мы идем. 여러분과 저에게 있어서는 분명히 하나님께서 의도를 갖고 우리를 만드셨다는 사실이에요. Бог, Он создал каждого из нас с определенным намерением. 시편에 보게 되면은 여러분, 시냇가에, 복 있는 사람은 시냇가에 심겨진 신문나무라고 되어 있습니다. В Библии, в Псалмах сказано, что блажен человек, благословен человек, блаженный человек, он как дерево, посаженное при потоках вод. 그걸 원문으로 보게 되면은 그냥 우연히 심겨진 것이 아니라
누군가에 의해서 심어졌다는 겁니다. И в оригинале сказано, что это дерево при потоках вод, оно не случайным образом там оказалось, но оно было посажено намеренно там кем-то. 여러분과 저는 마찬가지로 그냥 생겨진 것이 아니라 하나님이 만드셨다는 거예요. Точно так же и мы с вами. Никто из нас не возник случайно, но каждого из нас создал Бог. 우리가 가장 중요한 신앙의 첫 번째가 뭐냐면은 창세기 1장 1절을 믿는 겁니다. И знаете, первый шаг веры – это поверить в первый стих Библии, первый стих Бытия. 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라라고 돼 있어요. Там написано: вначале сотворил Бог небо и землю. 모든 만물을 하나님이 지으셨다는 거예요. То есть Бог, Он сотворил все живое и неживое. 그런데 이 하나님이 지으신 것을 그냥 우연하게 지으신 것이 아니고 우리를 의도를 갖고 우리를 만드셨다는 겁니다. И Бог, когда творил, это у Него не то, что случайно так получилось, но у Него было намерение в отношении каждого своего творения. 만약에 창세기 1장 1절을 믿는다면 여러분은 성경을 다 믿는 거예요. Если вы верите в этот первый стих книги Бытие, это значит, вы верите во всю Библию. 어느 주일학교 교사 선생님한테 아이들이 질문을 했습니다. Однажды одному учителю воскресной школы дети задали вопрос. 선생님, 어떻게 처녀가 아이를 낳을 수 있을까요? Они спросили: скажите, учитель, как девушка может родить ребенка? 예수님이 처녀 몸에서 낳았다고 그랬는데 그게 가능합니까? Сказано, что девушка родила Иисуса. Разве это бывает? 선생님의 대답은 딱 하나였다는 겁니다. И что же ответил учитель? 아니, 모든 만물을 만드신 분이시면 처녀가 애를 낳는 거는 당연하지 않겠니? Он говорит: слушайте, если Бог, Он сотворил все, Он сотворил небо и землю, неужели для Него сложно, чтобы девушка родила? 모든 만물을 만드신 분이 만약에 처녀가 애를 낳는 걸 못한다면 그게 더 이상하다야. И если, наоборот, если Бог, который создал все существующее, не сможет сделать так, чтобы девушка родила, вот это, наоборот, странно. 또 어떤 아이가 묻습니다. 선생님, 홍해를 어떻게 가를 수 있을까요? И другой ребенок спрашивает: скажите, учитель, а как они вот это море-то перешли посуху? 그 선생님의 대답은 또 한 가지입니다. И учитель отвечает опять. 야, 천지 만물을 만드신 분이 홍해를 못 가르면 그게 더 이상하다, 얘. Он говорит: знаешь что? Наоборот, странно было бы, если Бог, который сотворил небо и землю, не смог бы сделать так, чтобы люди прошли посуху по морю. 선생님, 광야에서 어떻게 40년 동안에 만나를 먹으면 살 수가 있죠? И дальше другой ребенок спрашивает: скажите, учитель, а как они 40 лет в пустыне находились, манну ели? 선생님은 딱 한 가지 대답을 하죠. И опять учитель отвечает ему: 야, 천지 만물을 만드신 분이 만나를 먹이지 못하면 그게 더 이상하다, 얘. Знаешь, Бог же сотворил небо и землю, и было бы странным, если бы Он не смог позаботиться и давать манну в течение 40 лет в пустыне. 만약에 여러분의 자녀들이 무엇을 묻든지 여러분 이렇게 대답하면 됩니다. И на любой вопрос ваших детей вот так и можно отвечать. 모든 만물을 하나님이 지으셨다는 거예요. Бог, Он создал все существующее. 여러분과 저도 마찬가지로 하나님의 의도를 갖고 만드셨다고 되어 있습니다. И точно так же и мы с вами все были созданы по Его намерению. 성경은 우리에게 말씀하기를 세 가지 우리를 만드신 목적이 있다고 말씀을 했어요. И Библия говорит, что мы созданы для 3 целей. 이사야서 43장 7절에 말씀을 했어요. И в Исаии в 43 главе 7 стихе сказано. 이사야서 43장 21절에 또 말씀을 했습니다. И в 21 стихе той же главы, 43 главы сказано. 에베소서 2장 10절에도 말씀을 했어요. 2장 10절. И в Ефесянам во 2 главе в 10 стихе тоже сказано. 첫 번째로 하나님의 영광을 위하여 만드셨다는 거예요. Во-первых, что мы созданы для славы Божьей. 두 번째로 하나님을 찬양하게 하기 위하여 만드셨다고 그랬어요. Во-вторых, что мы созданы, чтобы прославлять, восхвалять нашего Бога. 세 번째로는 선한 일을 위하여 우리를 만드셨다고 И 하셨습니다. в-третьих, мы созданы для добрых дел. 여러분과 저는 분명히
그냥 태어난 것이 아니라 하나님이 목적을 갖고 만드셨다 하는 걸 믿으셔야 됩니다. То есть мы не просто так родились на этот свет, но у Бога есть цель на каждого из нас, и в это надо верить. 루소라고 하는 사람은 말하기를 사람은 2번 태어난다고 이야기를 했습니다. И Руссо, он сказал, что человек, он рождается дважды. 한 번 첫 번째 태어나는 것은 육신으로 태어나는 존재, 부모로부터 태어나는 것을 말하고 있어요. Сначала первое его рождение, это когда он рождается от своих родителей, он рождается как существо для существования. 두 번째 태어나는 것은 존재가 아닌 사명을 가지고 태어나는 것을 말합니다. А второе его рождение, когда он не просто существует, но когда он рождается для призвания. 대부분의 사람들은 존재로만 태어나다가 의미 없이 세상을 떠나는 사람이 많이 있어요. Как много людей, которые родились, просуществовали и ушли из этой жизни, и их жизнь была настолько малозначна. 그러므로서 그렇게 살다가 가는 사람들은 이 세상에 의미가 없다는 겁니다. Но получается, их жизнь оказалась бессмысленной здесь на земле. 반드시 하나님의 사람이라면 두 번째 사명을 위하여 태어나야 된다는 거죠. Но человеку Божьему, если ты действительно человек Божий, то ты должен понять свое призвание на земле. 예수님 말씀하시기를 너희가 성령으로 거듭나지 않으면 하나님의 나라를 볼 수도 없다, 들어갈 수 없다 이렇게 말씀을 하셨어요. Иисус, Он говорил, что кто не родится свыше, не сможет войти в Царство Небесное и не сможет увидеть Царство Небесное. 그러므로서 여러분은 하나님이 만드신 작품이라고 하는 것을 확신해야 됩니다. И поэтому нам нужно иметь полную уверенность, то, что я произведение Бога. 그래서 성경은 하나님의 형상대로 지음을 받은 사람끼리는 서로 사랑하라고 돼 있어요. И поэтому говорится, что так как мы все по образу Божьему созданы, говорится, любите друг друга. 왜냐하면 그것이 나만이 아니라 그 사람도 하나님의 작품이기 때문에 그렇습니다. Потому что не только я произведение Божьего искусства, но и он тоже произведение Божьего искусства. 그렇기 때문에 그 사람들도 다 소중한 사람들이라는 거죠. И поэтому все люди, они драгоценные. 여러분은 무엇을 믿겠습니까? Во что вы верите? 원숭이로 태어난 원숭이가 변해서 사람이 된 걸 믿습니까? 아니면 하나님이 우리를 만드셨다고 믿는 겁니까? Верите ли вы, что мы произошли от обезьяны, или верите, что Бог нас создал? 만약에 원숭이가 변하여 사람이 된 것을 믿는다면 여러분은 원숭이의 자녀들이 될 거예요. Если вы верите, что вы произошли от обезьяны, значит, получается, вы потомок обезьяны. 그러나 하나님이 만드셨다고 하는 걸 믿는다면 여러분은 하나님의 자녀가 될 수 있습니다. Но если вы верите, что Бог вас создал, то значит, Он отец, а мы его дети. 어떤 아이가 예배를 마친 다음에 집에 들어가서 아빠한테 이야기를 했어요. Один ребенок после богослужения, после церкви, дома, он спрашивает у папы. 아빠, 우리는 어떻게 해서 만들어진 거야? 하고 물었습니다. Он говорит, папа, а мы как произошли? 그랬더니 그 아빠는 예수를 믿지 않는 분이었어요. А папа, он был неверующий. 야, 그거는 원숭이가 별에서 사람이 된 거야 라고 얘기했어요. И он говорит, ну сначала были обезьяны, а потом вот люди появились. 엄마한테 뛰어갔습니다. А потом он пошел к маме. 엄마, 우리는 어떻게 해서 태어난 거야? Он говорит, мама, а мы откуда все появились люди? 그건 하나님이 만드신 거야. А мама говорит, ну конечно, Бог нас создал. 근데 아빠는 원숭이라고 하던데 하고 얘기했어요. Он говорит, а папа говорит, что мы произошли от обезьяны. 엄마가 아이에게 하는 말이 그건 아빠의 집안 얘기다. 우리 집안은 하나님의 자녀다라고 И 얘기했어요. мама говорит, знаешь что, это про папину семью, так сказано, а наш род, он от Бога произошел. 여러분과 저는 누구의 자녀가 되기를 원하는 겁니까? Чьими детьми мы хотим быть с вами? 여러분 하나님의 자녀가 되기를 주 이름으로 축원합니다. Я благословляю вас во имя Иисуса Христа, чтобы вы были Божьими детьми. 하나님의 자녀에게서는 세 가지의 사명이 있어요. И у детей Божьих есть три призвания. 첫 번째가 예배의 사람이 되어야 합니다. Во-первых, ему надо быть человеком богослужения. 모든 삶에도 하나님과 함께 해야지만은 주일에는 예배하는 날이라는 거예요. Хотя мы каждый день проживаем с Богом и под Богом, но есть отделенный воскресный день, день служения Богу. 그래서 예배 가운데는 예배를 위하여 우리가 준비해야 하고 하나님 앞에
전심을 다하여 영광을 올려드려야 됩니다. И поэтому мы должны готовиться к этому дню и в этот день всей сущностью своею прославить Бога, воздать Ему славу. 성경은 말씀하기를 이렇게 예배하는 자들을 하나님이 찾으신다는 거예요. И в Библии говорится, что Бог ищет таких поклонников себе. 우리가 애굽에서부터 이스라엘 사람들을 탈출시킬 때도 그 목적은 내 백성을 보내라 광야에서 하나님께 예배하리라 라고 말씀합니다. И когда Бог, Он выводил народ израильский из Египта, цель также какую Он говорил? Он говорил, выведи народ мой, чтобы они смогли провести служение мне в пустыне. 애굽에 있는 바로의 그 모든 권세에서 우리를 건진 것, 이스라엘을 건진 것은 광야에서 하나님 앞에 예배하는 것이라고 말씀했죠. И сказано, что Бог, Он вывел израильский народ из-под власти фараона, из-под всей власти Египта. Для чего? Чтобы в пустыне этот народ смог послужить Богу. 여러분이 죄에서 구원받고 마귀의 손에서부터 건짐을 받은 이유는 하나님 앞에 예배하는 겁니다. Для чего мы были спасены от греха? Для чего мы освобождены от власти дьявола? Для того, чтобы отныне служить Богу. 여러분이 예배하는 여러분의 자세는 하나님께 영광을 올려드려야 한다는 거예요. И наше сердце на богослужение, оно как должно быть настроено? Прославить Бога на богослужении. 예배 가운데에 우리가 은혜 받고 구원받는 건 두 번째입니다. И то, что мы на богослужениях принимаем благодать от Бога, принимаем спасение от Него, это уже вторично. 진정한 예배의 본질은 하나님의 이름을 높이는 겁니다. Но истинная сущность богослужения в том, чтобы через богослужение возвеличить имя Бога. 예배는 내가 기쁜 것이 아니라 하나님을 기쁘게 하는 거예요. И это богослужение, оно не мне должно быть приятно, но оно должно быть приятно Богу. 예배는 나를 위한 예배가 아니라 먼저 하나님을 위한 예배를 해야 된다는 거죠. И это богослужение, оно не для меня, а прежде всего для Бога. 대부분의 많은 사람들은 교회에 오는 것을 자기를 위하여 오는 분들이 많이 있습니다. И много людей, они приходят в церковь для себя. 물론 그것도 구원을 받을 수 있는 통로가 되기 때문에 허용을 해야 됩니다. И, конечно, это тоже верно, потому что человек, приходящий в церковь, он в церкви получает спасение. 그러나 여러분과 저는 분명한 본질을 이해해야 된다 이 말이에요. Но нам нужно понимать истинную сущность богослужения. 예배는 하나님이 기쁘시게 하는 겁니다. Что и богослужение, оно должно быть угодно Богу. 그 이름을 높여드리는 겁니다. Мы Его имя возвеличиваем. 그분 앞에 영광을 올려드리는 거예요. Мы Его прославляем. 하나님이 영광을 받으시면 우리가 은혜를 받게 돼 있고요. И когда Бог, Он принимает славу через наше служение, то тогда Его благодать исходит к нам. 예배를 잘하게 되면 우리 영혼도 살아나게 돼 있습니다. Если мы будем верными в богослужении, то и душе нашей будет хорошо. 한국에 제 스승 목사님이 계셨어요. У меня есть в Корее пастор, которого я почитаю за своего учителя. 그 목사님이 목회를 하고 있을 때에 그 목사님의 아들이 많이 아팠습니다. И когда пастору пришло время проводить богослужение, его ребенок в этот момент очень плохо себя чувствовал. 숨을 쉬고 있는데 숨 쉬는 소리가 너무 줄어드는 것이 거의 죽어가고 있었어요. У него было уже настолько ослабленное дыхание, что он уже был уже прям близок к смерти. 주일이었습니다. Но это было воскресенье. 예배를 앞두고 있기 때문에 예배에 나가야 했어요. И уже было время ему идти в церковь и проводить служение. 그 아이를 사모님에게 맡기고 목사님은 그냥 예배하러 나왔습니다. И он оставил ребенка на руках у своей жены, а сам пошел в церковь. 한참 예배하고 있는데 사모님이 뒤에서 얘기를 해줬어요. И вот он проводил служение, и сзади к нему подошла жена и что-то тихо сказала. 아이가 죽었다는 겁니다. Она сказала, наш ребенок умер. 그 소리를 듣고 굉장한 충격을 받았대요. И, конечно, когда он услышал эти слова, они его просто, выбили, шокировали. 그러나 목사님은 계속 설교를 했습니다. Но он продолжал проповедь. 예배를 끝까지 마쳤습니다. И он до конца провел служение. 예배를 마친 다음에 모든 사람과 다 악수하면서 인사를 나눴어요. И после служения он со всех верующих поприветствовал, всем пожал руки. 그리고 다 끝난 다음에 들어가 자기 아들을 봤습니다. И когда он полностью завершил служение, он пошел домой и видит своего сына. 아들은 죽은
죽어서 이렇게 누워 있는 걸 봤어요. Он видит, что сын уже мертв и лежит мертвым. 그 목사님은 아들을 붙잡고 기도했습니다. И тогда пастор, он обнял своего сына и стал молиться. 하나님, 나는 예배에 충실했습니다. И он сказал: Господи, я был верен Тебе в Твоем богослужении. 하나님, 나는 예배에 힘을 다했습니다. И я всей силой служил Тебе. 나는 이 아이의 아버지일지언정 아버지라고 그래도 옷은 사주고 밥은 먹여줄 수 있어도 생명까지는 못 줍니다. И я, как отец своему сыну, я могу его накормить и одеть, но я не могу, не в моей власти дать ему жизнь. 진짜 이 아이의 아버지는 하나님이십니다. И настоящий его отец — это Ты, Бог. 하나님이 이 아이를 살려주세요. Ты, Господь, верни жизнь ребенку. 이 아이를 살려달라고 기도했습니다. И он стал молиться за жизнь этого ребенка. 이 아이는 울음을 터뜨리면서 살아났어요. И вдруг ребенок, он заплакал и ожил, жизнь к нему вернулась. 지금도 그 아이는 살아 있습니다. И сейчас его сын благополучно жив. 여러분, 예배의 성공자가 되면 하나님의 영광을 받으세요. И когда мы верны в богослужении Богу, то Бог, Он принимает славу через это. 여러분, 진정한 예배를 하게 되면 저주도 끝나게 되어 있습니다. И когда мы верны Ему в служении, то тогда всякое проклятие останавливается в нашей жизни. 하나님 앞에 참다운 예배를 하면은 가정이 복을 받게 되어 있어요. И когда мы верны в богослужении, то и благословение оно течет в жизнь нашей семьи. 믿는 자의 첫 번째 해야 할 사명은 예배입니다. Так вот, для верующего первое его призвание — это быть в богослужении. 두 번째, 우리가 구원을 받았음에도 이 땅에 지금 머물러 있는 목적, 이유가 있어요. И вторая причина, для чего мы остаемся на этой земле, если мы уже спасены от Бога. 그것은 영혼을 구원하게 하기 위함이라고 말하고 있습니다. Для чего? Для того, чтобы спасать других людей. 내가 구원을 받았으니 다른 사람도 영혼을 구원해야 한다는 거죠. Если я познал, что такое спасение, то теперь я могу нести это спасение другим людям. 내가 영원한 하나님의 나라를 들어갈 수 있는 자격을 얻었으니 다른 사람도 구원케 하라는 겁니다. Если я получил право отныне войти в дом моего небесного Отца, то я теперь хочу и другим людям это показать. 이를 위하여 세 번째 사명은 바로 주님을 보여주는 거예요. И третье призвание верующего — показывать Господа. 여러분, 성탄절을 여러분이 알고 계시지 않습니까? Знаете ли вы, что происходит на Рождество? 동방의 박사들이 뭐를 보고 예수님을 찾아갑니까? Что произошло в Рождество? Что волхвы, что они увидели и пошли искать Иисуса? 성경은 별이라고 말씀을 하고 있어요. В Библии сказано, что они увидели звезду. 동방의 박사들이 별을 보고 예수님을 찾아갔습니다. Они смотрели на звезду и по направлению, глядя на эту звезду, шли к Иисусу, волхвы. 하늘에 많은 별이 있지만은 예수님께로 인도하는 별은 그거 하나였어요. И было множество звезд, кроме этой звезды на небе, но именно эта звезда, она указывала путь ко Христу. 우리의 모든 삶이 그의 별과 같은 삶이 되어야 한다는 거죠. Так вот, наша жизнь, она должна быть как эта звезда. 그의 별은 자기가 영광을 받은 것이 아니라 그의 사명은 예수님께로 인도하는 거예요. И эта звезда, она сияла не для своей славы, но и призвание этой звезды было в том, чтобы направить к Иисусу. 우리가 이 땅에 머무는 것은 예수님께로 인도하는 그 사명을 감당하는 겁니다. И мы остаемся на этой земле для того, чтобы направить к Иисусу Христу людей. В этом наше призвание. 여러분, 이 땅에 있는 날 동안에 예배의 사람이 되기를 주 이름으로 축원합니다. И я благословляю вас во имя Иисуса, чтобы на протяжении всей своей жизни вы были верными в богослужении. 많은 영혼을 하나님께로 인도하고 그에게로 인도하는 별과 같은 사명을 감당하기를 주 이름으로 축원합니다. Благословляю также во имя Иисуса, чтобы вы направляли многих людей к Господу, и чтобы вы были как эта звезда, которая исполнила свое призвание. 저는 요셉이라고 하는 사람을 굉장히 좋아해요. Мне очень нравится Иосиф. 오늘 본문 말씀에 있는 요셉이라는 사람은 굉장히 저를 위안을 주는 사람입니다. И вот сегодня мы читали в нашем отрывке об Иосифе. 요셉이 꿈을 꾸고 하나님 앞에 사랑만 받을 뿐 아니라 사용도 받은 사람이에요. И Иосиф, он был каким человеком? Он имел мечту,
он познал любовь от Бога, и не только он познал любовь от Бога, но он был использован Богом. 저도 요셉의 그 삶을 통하여 내게 도전을 받고 이렇게 살기를 원합니다. И когда я смотрю на Иосифа, Иосиф, он бросает вызов в мою жизнь. И я хочу принять этот вызов и жить так же, как он. 오늘 붙는 말씀에 있는 말씀에 세 가지만 말씀드리고 마치도록 하겠습니다. И здесь из этого отрывка я хочу сказать, по этому отрывку я хочу сказать 3 вещи и на этом закончить. 첫 번째 요셉은 첫 번째 꿈의 사람이었다는 거예요. Во-первых, Иосиф, он был человеком мечты. 그 꿈은 사람이 준 것이 아니라 하나님이 주신 겁니다. И эта мечта, этот сон, который он получил, он был не от человека, но от Бога. 하늘에 많은 별들이 있지만은 예수님께로 인도하는 별과 다른 것처럼 세상에 있는 꿈과 요셉이 가진 꿈이 달라요. Точно так же, как есть много-много звезд на небе, но лишь одна имела призвание повести к Иисусу, точно так же есть сны человеческие, а есть сны от Бога. 사람들이 가지고 있는 꿈은 자기를 위한 겁니다. Мечты, которые люди по-своему мечтают, они все ради них самих. 요셉이 가지고 있는 꿈은 하나님을 위한 겁니다. Но мечта у Иосифа, она была от Бога и ради Бога. 하나님의 영광을 위할 뿐만 아니라 모든 이웃과 인류를 위하여 꿈을 가진 거예요. И эта мечта, она была не только в том, чтобы прославить Бога, но внутри эта мечта вместила в себя и людей, которые были рядом с Иосифом. 세상 사람들의 꿈은 성공을 위하여 남을 죽입니다. Люди в мире, многие они мечтают, но через эту мечту они хотят сами достичь успеха, идя по головам других. 하나님이 요셉에게 주신 꿈과 믿는 사람에게 주신 꿈은 사람을 죽이는 게 아니라 살리는 거예요. Но мечты от Бога, мечты, которые даются людям Божьим, это не те мечты, которые топчут других людей, но через эти мечты люди спасаются. 요셉의 이름의 뜻은 더함이란 뜻입니다. И имя Иосиф означает прибавить. 남을 도와주고 남을 살려주는 일을 하는 거죠. Иосиф, он что делал? Он помогал людям, он спасал людей. 사람을 죽이는 게 아니라 살리는 일을 해야 됩니다. То есть мы не должны убивать людей, но наоборот мы должны нести жизнь людям. 그로 말미암아 이 요셉은 자기 민족도 살리고 애굽도 살리고 이웃에 있는 사람들도 다 살리는 일을 했어요. И Иосиф, он и свой народ спас, и свою семью спас, и Египет спас, и соседствующие страны с Египтом он спас. 흉년이 들어서 다 굶어 죽게 된 모든 나라들을 요셉이 다 그 지혜로 말미암아 그들을 품게 했고 살게 만들었습니다. И когда наступил сильный голод, вот эти все даже соседствующие страны с Египтом, благодаря той мудрой политике Иосифа, которую он проводил, они приходили, покупали еду в Египет, и за счет этого сохранялась их жизнь. 저는 여러분들의 발걸음이 복이 있기를 바랍니다. Я желаю, чтобы везде, куда бы вы ни пошли, везде шло за вами благословение. 야곱은 고백하기를 내 발길이 머무는 곳마다 하나님이 함께 하셨고 복을 주셨습니다라고 고백을 했어요. И Иаков, он говорил, что везде, куда ни ступала нога моя, везде Господь сопровождал меня, и Его благословение было со мною. 성경의 사도행전 10장 38절에 말씀을 했습니다. И в Деяниях 10 главе, в 38 стихе сказано, 예수께서 하나님의 능력을 힘입으셨다고 되어 있어요. 예수님이 하나님의 능력을 받으셨어요. И сказано, вообще Иисус Христос, Он имел силу от Бога. 예수님이 발걸음이 닿는 곳마다 두루 다니시는 곳마다 착한 일들이 일어났다는 И 거예요. сказано, что везде, где ни проходил Иисус, везде совершал Он добрые дела. 마귀에게 눌린 모든 자들이 고침을 받았다고 되어 있습니다. И сказано, что люди, которые были, как сказать, под властью, под гнетом дьявола, они получали освобождение через Иисуса. 저는 여러분들이 다니는 곳곳마다 이런 역사가 일어나길 바라요. И я желаю, чтобы куда бы вы ни пошли, вот такие дела происходили в этом месте. 사도 바울이
있고 이 죄수의 몸으로 몸이 묶여 있는 상태였지만은 아그리파 왕 앞에서 고백하기를 당신도 나같이 되기를 원한다고 이야기를 하죠. И когда апостол Павел, он уже был взят под стражу, и когда он в таком состоянии узника стоял перед царем Агриппой, он сказал ему: желаю тебе, царь, чтобы ты был как я. 요셉과 같이 생명의 꿈이 있기를 예수 이름으로 축원합니다. Во имя Иисуса Христа я благословляю, чтобы у вас, как у Иосифа, были такие мечты, в которых есть жизнь. 요셉은 두 번째로 성실함이 있었다는 거예요. И во-вторых, Иосиф, он был верным человеком. 집에서도 마찬가지고 보디반의 집에도 마찬가지고 감옥에 있어도 그는 똑같은 신앙을 가지고 있었다는 겁니다. В своем ли доме, в доме ли Патифара или даже в темнице, его верующая жизнь была неизменной. 요셉은 그렇게 어려운 가운데도 다른 변칙을 쓰지 않았어요. Даже в сложностях и в трудностях он не прибегал к каким-то хитростям и уловкам. 자기 꿈을 이루기 위하여 어떤 다른 좋은 사람들을 만나고 아부하고 하지 않았습니다. Он для осуществления своей мечты не наводил какие-то там связи, человеческие связи. 하나님이 여러분에게 꿈을 주셨다면 그 꿈을 위하여 여러분이 다른 걸 할 필요가 없어요. 신앙생활 잘하면 됩니다. И если вы имеете мечту от Бога, то вам нужно быть просто верным в вере Богу, и это совершится. 성실함이라고 하는 것은 똑똑한 걸 말하는 게 아니에요. Быть верным, это не значит быть каким-то умным. 시작과 끝이 같아야 한다는 겁니다. Но верный это тот, который как начал, так закончил. 어디서든지 하나님의 사람임을 여러분이 보여주셔야 됩니다. То есть где бы мы ни были, нам нужно показывать своей жизнью, что есть верующая жизнь. 하나님이 쓰시는 사람 세 번째입니다. И третье, кого использует Бог? 첫 번째는 꿈의 사람이라고 말했어요. Во-первых, я сказал, что это у человека должна быть мечта. 두 번째는 성실함이 있어야 된다고 말씀드렸어요. Во-вторых, этот человек должен быть верным. 세 번째는 성결함입니다. И в-третьих, это чистота. 요셉은 자기 관리를 분명히 했던 사람이에요. Иосиф, он хранил себя в чистоте. 그는 돈으로 산 사람이 아니라 믿음으로 산 사람입니다. Иосиф, он не смотрел на деньги, но он жил по вере. 성적으로도 자기 자신을 관리했던 사람이에요. 보호했던 사람이에요. Он хранил себя в чистоте от неправильных сексуальных связей. 그래서 보디발의 아내가 유혹을 했어도 그걸 거절할 수 있었습니다. И именно это позволило ему сохранить себя, несмотря на то, что жена Патифара его искушала. 그거를 하루만이 아니라 매일 유혹을 했다고 성경은 말하고 И 있어요. сказано, что не однажды она искушала его, но она постоянно и каждый день искушала его. 그러나 요셉은 자기 자신을 지킬 줄 알았던 사람이죠. Но Иосиф, он умел сохранить себя. 여러분과 저는 분명히 아셔야 됩니다. И нам всем нужно знать это. 여러분과 저는 은혜로 살아야 됩니다. Нам надо жить по благодати. 말씀으로 살아야 됩니다. Жить по Слову Божьему. 사람이 떡으로만 사는 것이 아니라 하나님의 입으로 나오는 말씀으로 산다고 성경 말하고 И 있죠. в Библии говорится, что не хлебом единым жив человек, но всяким словом, исходящим из уст Божьих. 하나님께서 이스라엘에 있는 사람들을 바로 광야에다 주신 다음에 가르친 건 딱 하나예요. И Бог, Он когда вывел израильский народ из Египта, Он учил, чему Он учил их в пустыне. 내가 지금 있는 건 하나님의 은혜다. Он говорит, что вот то, что вот все, что с вами сейчас происходит, это по благодати Божьей. 너희들의 능력이 아니라 하나님의 능력이다라고 И 하는 в этом 겁니다. не ваша заслуга, но это все заслуга Божья. 요셉이 깨달았던 건 그거였어요. И Иосиф, он это понимал. 형님들이 나를 보낸 게 아니라 하나님이 나를 애굽에 보내셨습니다. Он понимал, что не братья его послали в Египет, но это Бог его послал в Египет. 나뿐만 아니라 모든 사람을 살리게 하시기 위하여 사명을 주신 거였습니다. И что у него есть призвание в том, чтобы не только самому выжить, но и спасти людей других. 지금 여러분이 있고 찬양교회가 있는 것 이 사명을 위하여 있게 하신 거예요. И то, что вы и существуете, то, что есть церковь прославления, все это для того, чтобы совершить призвание. 여러분의 꿈이 아닌 하나님의 꿈을 이루어드리는 교회가 되기를 예수 이름으로 축원합니다. И во имя Иисуса Христа я благословляю
благословляю, чтобы вы не свои мечты исполняли, но мечты Божьи исполняли. 아멘. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 아버지, 우리 모두에게 은혜를 주시옵소서. Бог Отец, мы нуждаемся в Твоей благодати. 찬양교회가 하나님의 꿈을 이루는 교회가 되게 하여 주옵소서. Благослови, Господь, чтобы церковь прославления, она исполняла Твои мечты. 예배자가 되게 하여 주옵시고. Дай нам быть верными всем в богослужении. 영혼을 구원하는 주님께 인도하는 그 별이 되게 하여 주옵소서. Дай нам быть как та звезда, которая ведет к Иисусу, и чтобы через нас много людей спаслось. 요셉과 같이 꿈 있게 도와주시고. Дай нам иметь мечту, как и Иосиф. 사명 감당하는 성실함도 있게 하여 주옵소서. Дай нам быть верными, чтобы исполнить призвание. 자기를 관리할 줄 아는 성결함도 있게 하여 주옵소서. И дай также нам хранить себя в чистоте. 예수님의 이름으로 기도합나이다. Во имя Иисуса Христа. 아멘. 할렐루야.